Готовы? Корабль мой шел между скал, но через что Всевышний верный указал. Все начинается с просвета. Цветов не бывает без дождя, всегда наступает день после ночи. Через зеркало. Давайте еще раз. Да. Готово? Посмотрит на меня тот, кто обещает во всем помочь. Если бежать, куда глаза глядят, можно быстро оказаться на обочине. Но какой-то время спустя надо понять, и все прочее. Это точно не я. Но те, на кого вам стоит равняться, это точно не я. Оставаться в одних по сей день. Время летит, сука, с каждым годом летит все быстрее. Мечтаю увидеть внуков и со спокойной душой постареть. Им помнить небо, внимание, внимание, я не болею. Это два разных слоя одного поколения. Я не из Black Star. Да. Так, ну давайте 300 раз. Да. Тут предлагают сотые включать, уже показывал. Не интересно. 10 часов, во-первых. Я понял, нет. А у всех волосные магнитолы? Нет? А, регулирует. В Бастрейте оригинальном там из машины выходит. И у кого нет волосной магнитолы, либо проигрывает сразу, либо с телефона звонитель сотоварища регулирует. Так, готовы? И вообще записываюсь только с близкими. Я из подворотни на арок и не выступал никогда в Олимпийском. Это не подарок, не совсем понимаю, что ты забыл, что-то мне подсказала, что могу прокачаться, уже должны. Сейчас мы так и должны быть, мы набираем жизненные области, мама волна не только, что у меня до сих пор слышит, куркуры, информация, плюс мы там уже засели, и так далее. Я же не будет, это что угодно, но я уверен, что мне покажет. И пускай не сегодня, но однажды вы станете старше. Вы лучше смотрите сюда, пацана. Что делаем, ребята? Это и... У них программы тут переправят. Давай, еще! Ну что, еще? Еще, давай! Сотые просят! Готово, да? Очень, но какое-то время спустя надо подняться и разнести все в площадь. Это точно не я. Тот тип, на кого вам стоит равняться, это точно не я. Могу быть примером для главной нации, я кому-то мешаю. Родители мною пугают детей, но вопреки всему я продолжаю оставаться на беге по сей день. Время летит, сука, с каждым годом летит все быстрее. Мечтаю увидеть внуков и со спокойной душой постареть. Никто из них не хватит внимания, я не болею. Это незаметно с лучшим летом. Два разных слова одного поколения. Я не из Black Star, это вообще записываю. Только с близкими. Я из подворотни на арок. Красавчик! Давай еще замер! Давай сотки! Предлагаю заглушить машины. А ты какой замер уже? Пятый будет! Пятый! Давайте пятый. Включаете? А не, я вообще могу предложить. Но тут две двери не откроются. Видимо, не откроются. Не, давай. Пускай. Поехали. Ну все.
И не выступал никогда в Олимпийском. Я далеко не подарок и не совсем понимаю, что я тут забыл. Но что-то мне подсказало, что мы богатя свои долги. Видимо, так и должно быть. Мы выбираем жизнь, мы воплотим, а мы Володе даже, чтобы у меня до сих пор сложил номер. Мотивация. Плюс мы давно взрослели. Буду не такой. Смотрим внимательно, уважение. Не будете думать, что вы покажем. Не пускай сегодня, однажды вы встретитесь дальше. Клуба стоит моя Лада Седан. Давай глушить машины, наверное, не? Как вариант. Нолик. Сотые включаем. Давайте сотые. Они не уедут. Ну все, давай. Я сейчас, кто бы знал, чего служу, я начинаю. Подождите, это мой кафе. Подождите, подождите. Да нет. Сейчас еще раз будешь. Тряпочку дать? Тряпку дать, руки вытереть? Не, нормально? Поменялось местами. А, вот. Да. Я говорить, что принцип, другой принцип, оно правильно было. Просто что принцип, как это сказать? Считала, то есть как считается по-другому. Так, может, стартанул, может, поздно. Давайте еще раз. Ну, может, он позже просто включил. Просто... Нет, так он, может, позже включил. Ну, так я про что и говорю. Ну, из-за этого и проиграл. Не, можем видео пересмотреть, когда запуск был и сколько у него на старте был. Может, он позже, ну, времени, понимаешь? Паузу снял позже. Могу быть примером для молодой нации. 140 был. Леша был, да? Да, так оно и висит. Повторим? Говно вопрос.